начнем с К06. Сейчас сравним ее с П4000. Посмотрим, кто из них окажется мощнее и круче. А я напоминаю, ни в коем случае не повторяйте увиденное, это может быть опасно. Я соблюдаю всю технику безопасности, вы лучше смотрите, но ни в коем случае не повторяйте. Итак, К06 залетает под чайник. Хороший взрыв.